Всем привет! И меня зовут Олег Костеренков, и это мой видеоблог, посвященный спорту и экстриму. Я не какой-то крутой спортсмен с бешеными регалиями, я просто обычный парень, который тренировался, который сейчас тренирует и занимается экстримом. То есть мой блог будет посвящен, это будет контент именно обучающего характера, то есть я буду делиться своими тренировками, функциональными тренировками, тренировки по единоборствам, будем ходить к другим тренерам, смотреть, как они смотрят на тренировочный процесс. И вторая часть блога это будут прыжки отовсюду. Я обожаю прыгать и прыгаю скайдайвинг, роуп-джампинг, бейс-джампинг. Скайдайвинг это прыжки с парашютом, роп это прыжки с веревкой, бейс-джампинг это прыжки со стационарных объектов, такие как антенны, здания. Недавно у меня был дебют в бейсе, теперь я бейсер начинающий, и надеюсь, я продолжу в этом плане развиваться. Так что буду показывать, вести блог, как мы ездим на прыжки, а прыгаем мы в различных местах Дальнего Востока, и ездим по очень красивым местам, буду записывать видеоблог по этому поводу. Летом мы планируем съездить на Кавказ, прыгнуть 300 метров ропа, именно прыжки с веревкой, и это будет очень крутое путешествие. Мы с Дальнего Востока поедем на Кавказ, чтобы совершить эти безумные прыжки, и будет небольшое путешествие в конце. Поэтому, кому интересен спорт и экстрим, пожалуйста, подписывайтесь. Я думаю, вам понравится. Все, всем спасибо.